Communication is everywhere, given the globalization of business today and collaboration between branches and partners around the world. This has become one of the key factors to long-term success in the face of fierce competition. Video collaboration provides the answer. It helps people save time, eliminates distance, and saves significant travel and administration costs. It also helps people interact effectively while conserving their communication budget. With technology evolving rapidly, the cost of installing a video conferencing system has dropped significantly, and global network conditions are better than ever thanks to higher bandwidth capacity and greater performance. The demand for video collaboration has grown significantly, as have the number of companies with video conferencing systems. However, there are some harsh facts. Fewer than 20% of companies worldwide have leveraged video conferencing. Among those companies, staff can be reluctant to use the equipment when the results fail to meet expectations. For most companies, video conferencing can be an untamed beast with a ravenous appetite. First of all, the beast demands a luxurious home, including a dedicated conference room, a dedicated network, and complicated cabling. He even demands that conference rooms be painted in his favorite color and packed with extra lights to make him look glamorous. Companies that go against his will find that he threatens to eat up every penny invested to meet his whims. Those same companies often have to hire a dedicated IT nanny to look after him, to configure the firewall, and to deal with installation and maintenance. For branch offices with limited IT resources, the video conferencing equipment often winds up as little more than useless decoration. What's more, advanced features like 1080p, HD video, dual screen support, content sharing, and recording could mean even more complication and money. For high-quality video conferencing, the beast gets greedier and fatter, while wallets get thinner and thinner. Is there a way out? A solution that ensures smooth communication and cost-effective performance? Yes, YaLink is here. The YaLink one-stop video conferencing solution helps people virtually travel between locations and brings an immersive video conferencing experience. Regardless of where you are, YaLink's solution offers a suitable product offering that empowers you to enter a HD video conference and gain access to shared data efficiently and smoothly. The one-button USB recording function greatly facilitates reviewing and sharing important conferencing moments. This helps improve business communication, flexibility, and mobility, thereby speeding up the decision-making process and putting you ahead of competitors. Maybe you are concerned about limited IT resources and are reluctant to try video conferencing. YaLink to the rescue. There's no need to purchase extra equipment to build expensive infrastructure or to hire an IT nanny. The YaLink one-stop video conferencing solution is easy to install and deploy, even for people without any professional training. With YaLink's industry-unique intelligent firewall transversal technology, enjoy plug-and-play simplicity and say goodbye to complicated firewall configuration. YaLink's solution features broad interoperability with H.323 SIP dual protocol support. This means YaLink's video conferencing equipment is compatible with other mainstream video conferencing equipment and other communication devices. Supporting the H.264 high profile and the bandwidth dynamic adaptive adjustment, the solution provides smooth, high-quality video even under fluctuating network conditions, while saving up to 50% on bandwidth needs. Even HD 1080p video only requires 1 megabit of bandwidth. For frequent travelers, YaLink's one-stop solution also contains Soft Client, so that you can enjoy a cup of coffee wherever you are and join a meeting. And yes, you can even enter a meeting through your PC or smartphone using Wi-Fi, a 3G or a 4G network. All you have to do is log into YaLink's Soft Client and say hello to your meeting counterparts. YaLink is dedicated to promoting video collaboration worldwide and maximizing every user's experience. YaLink helps people collaborate efficiently and seamlessly and overcome distance and the barrier of various devices. The YaLink one-stop video conferencing solution charges no extra fees for advanced features or software updates. In short, everyone in your organization will be happy with YaLink's solution. YaLink one-stop video conferencing solution. Коллеги, добрый день еще раз. Нас становится все больше и больше, что хорошо. Но, наверное, ждать уже никого не будем. 12:06. Начинаем. Меня зовут Илья, PR-менеджер компании Appymatica. Мы сегодня вместе с Леонидом Корытиным проводим наш вебинар, посвященный YaLink SIP VP49G. Как было анонсировано, это вебинар про видеотелефон. На самом деле нет, это больше, чем видеотелефон. Про что мы вам сейчас подробно расскажем.
Так, начинаем. Мы расскажем про позиционирование этой модели, про маркетинговую стратегию, ключевые преимущества и проведем некое сравнение с другими похожими моделями. Позиционирование. Пока мы не начали основное, не забывайте, что вы можете писать в чат вопросы. Если у вас есть какие-то проблемы, наши коллеги помогут, ответят. Ну или мы уже ответим вместе с Леонидом. Так что не стесняйтесь. Надеюсь, меня хорошо слышно. Если у вас какие-то проблемы со звуком, например, с изображением, тоже можете писать. Если все хорошо, тоже можете писать. Мы будем не против. Итак, позиционирование E-Link с одной стороны приводится как то, что это флагманская модель IP-телефонов E-Link, которая обладает топовым дизайном, продвинутым функционалом и большим удобством в использовании. То есть действительно T49G он продолжает ультраэлегантную линейку T4, которая уже есть много знакомых вам моделей, как бюджетных, так и не очень, и в этом смысле действительно он является вершиной этой продуктовой линейки. Но с другой стороны и с основной стороны все-таки это персональный терминал видеоконференц-связи, о чем нужно помнить, не забывать, это действительно очень важно. Возможности этого устройства и его функционал действительно как у полноценного индивидуального терминала ВКС. В этом смысле целевыми аудиториями, которые могут его использовать, во-первых, являются, конечно, руководители, топ-менеджеры, которым хочется поставить себе на стол самый лучший, самый продвинутый аппарат. Удаленные сотрудники, например, работающие из дома, которым нужно полноценно участвовать в рабочем процессе, в том числе с возможностью видеоконференц-связи. И просто для совещаний, конференций, когда какой-то сотрудник, может быть двое, им не нужна переговорка, они могут воспользоваться просто вот этим аппаратом. Стратегия продвижения, с одной стороны, опять же, стоит в первом впечатлении от этого аппарата. То есть первая мысль, которая у нас возникает, соответственно, у покупателя, что это аппарат для руководителей, а, соответственно, остальным сотрудникам можно поставить другие модели T4. В этом смысле SIP-VPN-T49G действительно помогает продвинуть и увеличить продажи всех остальных моделей линейки, являясь флагманом, который тащит за собой всю линейку. Конечно, это не отменяет то, что, например, T48G можно поставить руководителю на стол, топ-менеджеру, потому что действительно все эти аппараты интересные, обладают, как мы говорим, ультраэлегантным дизайном. При этом, как вы видите, рекомендовано розничную цену на этот аппарат, это указано с НДС. Действительно, это не дешево, больше $900, но все-таки это флагманский аппарат с продвинутым функционалом. Он дает наилучшие возможности коммуникации, наилучшее качество связи. И при этом, не забывайте, думая о цене, что все-таки это действительно видеотерминал. А с другой стороны, E-Link планирует, конечно, вывод на рынок новой модели именно видеотелефона, который будет в среднем ценовом сегменте. Говоря о решениях ВКС, вы себе наверняка представляете, как это строится, аппарат может использоваться как на столе у директора, также у заместителя директора, конечно, может быть у всех топ-менеджеров компании, в домашнем использовании, даже в некоторых случаях в переговорке, но все-таки понимаем, что в переговорной комнате должен стоять терминал группового использования в обычном случае, а вот уже отдельные сотрудники могут пользоваться именно T49G. Говоря о линейке решений видеоконференц-связи от E-Link, сейчас, я думаю, я передам слово Леониду, потому что он, как менеджер по продвижению всех этих продуктов, расскажет вам конкретно про то, что уже есть. Алло, и вот про новые продукты, которые добавились. Меня слышно? Надеюсь, что хорошо. Алло, добрый день, меня слышно? Напоминаю, что E-Link есть не только T49 для организации систем ВКС, но есть целая линейка терминалов, начиная со своего
флагмана VC. VC-400, который имеет встроенный сервер MCU. Есть терминал, который называется VC-120. И по комплектации он такой же, как VC-400, только не имеет встроенной многоточки, но тоже может быть установлен в средних и больших переговорных комнатах. Камера, которая входит в состав как VC-400, так и VC-120, позволит, скажем так, достаточно комфортно рассадить вокруг этого ВКС, ну, не менее, скажем там, 6 человек. От 6 до 10 рассядутся вполне комфортно. Если маленькая переговорная комната, где буквально там размер ее 3-4 метра, где больше 4-5 человек не собирается, и бюджет ограничен, то лучше, конечно, использовать более бюджетные терминалы. У нас такой есть, это VC-110. Дальше VP-49, про который мы сейчас говорим, он вот в линейке ВКС, он одна из, скажем так, младших моделей. То есть вот у нас надо понимать, что Т-49 сейчас фигурирует в двух ипостасях. В ипостаси телефонов он старший, он флагман, а в линейке ВКС, если смотреть, он находится, ну, как бы там, на предпоследнем месте. И замыкают линейку софтверные решения. Десктопный клиент софтверный для персональных компьютеров, он уже доступен. Ну, кто заинтересуется, может потом мне письмо прислать, я дам ссылку на бесплатное скачивание тестовое. Клиенты для так называемые софтфоны. Ну, вот, надо просто различать. Десктопный клиент для персонального компьютера — это такой полноценный, скажем так, инструмент, который использует ресурсы ноутбука, но по своему функционалу он близок к аппаратным терминалам. А многие путают мобильного клиента для не мобильного, а вот софтверного клиента для десктоп-приложения, путают его с софтфонами. Вот софтфоны у Ялинка тоже будут, они будут бесплатные, будут под Android и под iOS. Пока сроки непонятны, ну, наверное, где-то там второй-третий квартал 2016 года. Вот что мы можем. То есть достаточно большое количество терминалов, большое количество моделей. И, в общем, накрыть с помощью этого можно весьма разнообразный сценарий. Все-таки вернемся к Т-49, поговорим о ключевых преимуществах именно этого устройства. Да, Леонид нам профессионально рассказал про линейку с своей стороны. Говоря о ключевых преимуществах, мы уделяем 7 ключевых особенностей, которые видите на экране. Ну, сейчас мы, конечно, про каждую из них расскажем подробно. Во-первых, это, естественно, революционный дизайн, как мы говорим. То есть, продолжая традиции ультраэлегантной линейки, видите, какой аппарат сам по себе красивый, симпатичный, металлические элементы корпуса создают некую элитарность. Сзади у него компактная алюминиевая подставка в виде рамки, также прочная и, ну, в целом внешне симпатичная. Антибликовое стекло используем, 8-дюймовый проекционно-емкостный экран с тачскрином, который, пожалуй, самый большой среди всех аналогичных устройств на рынке. Ну, конечно же, качественная камера с защитной шторкой. Все это в нем присутствует. На следующем слайде решили показать вам немножко в другом ракурсе. Также обратите внимание про решение спикера, которое использовано. Про это мы чуть попозже расскажем подробно. Дизайн не только революционный, он еще и эргономичный. Потому что наклон камеры, экрана, это все регулируется для удобства, для постройки под каждого пользователя. На самом деле подставка данного аппарата, она не регулируется, но как раз за счет камеры и экрана все равно устройство обладает широким углом обзора и может быть идеально настроено под каждого конкретного пользователя, под его удобство и комфорт. Здесь я, на самом деле, хочу опять передать слово Леониду, что характеристики расскажет вам и покажет. По поводу софта ответил Михаил Федорович, да, действительно, 50 баллов и ниже.
скидки там достаточно большие, поэтому в зависимости от проекта можем там выйти на очень хорошие цены. Присылайте информацию, будем разговаривать. Вопрос про VC-110. Да, действительно, VC-110 будет поставляться в двух вариантах. Они подробно расписаны на нашем сайте. Одна из моделей будет поставляться с видеоконференц-телефоном, точно таким же, как у VC-120 или у VC-400. Второй вариант конфигурации – это с беспроводным микрофоном. Опять же, описание есть на сайте, цены тоже есть. То есть VC-110 – это просто два варианта поставки. То есть базовая комплектация одинаковая, разница будет только, собственно, в звуковой части. То же самое планируется сделать и для VC-120 в следующем году. То есть VC-120 будет тоже можно купить в двух вариантах базовой поставки. Один с видеоконференц-телефоном, как он есть сейчас, второй будет с тем же самым беспроводным мидподом поставляться. Как только это все будет доступно, мы по VC-120 тоже разошлем новость. Итак, Т-49. Значит, у него камера Full HD 2 мегапикселя. Точнее говоря, камера 2 мегапикселя, которая используется на полную катушку, использует свои возможности и захватывает Full HD видео. Большие углы захвата изображения. Мощное встроенное железо позволяет достаточно корректно и качественно это видео захватывать, обрабатывать и передавать. Экран 8 дюймов с мультитачем на 10 точек. Цветопередача там достаточно естественная. Матрица стоит дорогая, IPS. Разрешение для 8-дюймового экрана 1280x800. Я понимаю, что это не Full HD. Чтобы получить изображение Full HD на рабочем столе, есть у телефона, у нашего видеотерминала Т49 HDMI разъем. Цепляете свой рабочий монитор, 23-24 дюйма Full HD, и получаете, соответственно, полный Full HD. Еще раз, это видеотерминал, который поддерживает 1080p 30 кадров, у него 2-мегапиксельная камера, и он поддерживает 264-й high profile. Вот набор этих качеств, собственно, вот этих вот основных качеств делает его уже видеотерминалом, большим, чем видеотелефон. По поводу Full HD я уже сказал. Значит, 264 High Profile, что он дает? Он дает экономию полосы пропускания. Full HD можно засунуть в 1 мегабит. 720p всего в 512 килобит. Ну, помимо 264 High Profile, он также поддерживает кодеки 263 и 264. Есть встроенные алгоритмы адаптации к полосе пропускания. Если вдруг канал падает, то аппарат подстраивается, уменьшает качество видео для того, чтобы сохранить качество звука. Ну, потому что если мы друг друга видим, но не слышим, это уже не совсем общение. А если качество пропало, ну, мы переходим в общение как, скажем так, традиционный телефон. Поэтому приоритет у Т49, ну, собственно, как и у всех ВКС-терминалов, стоит на сохранении качества звука в ущерб качеству видео. Звук будут все терминалы ВКС E-Link хранить, как говорится, до конца, беречь и хранить. Качество звука разрабатывалось специально с американской компанией Harman Kardon. Можете посмотреть, кто это. Компания специализируется на как раз звуковых решениях. Стоит всенаправленный микрофон с охватом 360 градусов. Думали долго про эхоподавление. В самом аппарате встроены, реализованы самые современные широкополосные голосовые кодеки. Full Opus 48K и кодеки G722-1S и 722-1. Аппарат умеет собирать трехстороннюю видеоконференцию. Ну, это не, скажем так, совсем видеоконференция, которая умеет собирать сервера ВКС, но, тем не менее, это некое там, называется, диспетчерское совещание. Вы не можете туда, в эту конференцию, засунуть передачу контента, но это, тем не менее, с точки зрения видео, вполне полноценная конференция на трех человек.
в эту же конференцию можно добавить до 5 участников. То есть максимальную конференцию, которую может собрать Т-49, это 5 человек. Причем 3 из них могут быть видеоучастники. Ну или все 5 аудио. Раскладку можно менять прямым управлением. Прямо вот там на картинку, на экран вы кликаете и сдвигаете, раздвигаете. Ну, так как сейчас это сделано на большинстве там смартфонов. Прямо на экране берете объект и его там увеличиваете, уменьшаете. То же самое сделано здесь. То есть не нужно лезть в настройки, чтобы поменять конференцию. Это делается с помощью вот этого мультитач интерфейса. На вот текущем слайде показана возможность камеры. Значит, камеру можно снять с телефона и прикрепить, ну, например, на дополнительный монитор сверху. Для этого все необходимое в комплекте есть. Есть двусторонний скотч от компании 3M, кстати, и есть полутораметровый кабель, с помощью которого, собственно, эта камера будет подключена к телефону. Ну, что это дает, понятно. Во время видеоконференции лучше смотреть глаза в глаза. Лучше смотреть глаза в глаза собеседнику. Если у вас телефон, скажем, стоит сбоку, а смотрите вы в монитор, то получится, что смотрите вы куда-то в бок. Ну, установив камеру над монитором, получите желаемое. В аппарате есть двухдиапазонный Wi-Fi. Традиционный 2.4 и есть еще 5.5-гигагерцовый. Стабильность сигнала, высокая скорость передач. Если забит диапазон 2.4, аппарат может переключиться на 5. Ну, понятно, если Wi-Fi роутер поддерживает. Есть также встроенный Bluetooth. Можно так синхронизовать Т-49 и ваш смартфон, что вызов будет приходить одновременно на то и на другое. Можно будет переключаться между смартфоном и 49-м во время вызова. При этом контакты смартфона будут видны на Т-49. При разрыве синхронизации 49-й вас спросит, оставить адресную книгу или нет. То есть он ее переносит временно и при разрыве соединения предложит вам либо удалить эту книгу, ну, там, в целях безопасности. Например, вы там свою личную книгу вот, на работе можете видеть эту книгу на своем служебном телефоне. Но при этом ваши контакты туда загружаются только на время синхронизации. При разрыве ваше право либо оставить, либо загрузить там с Т-49 их навеки вечные. Дальше я опять передаю слово Илье. Он расскажет про гарнитуры, ну, и дальше много интересного. Он расскажет про гарнитуры, ну, и дальше много интересного. Да, спасибо, Леонид. Сейчас я тоже немножко поговорю. В принципе, в этой табличке никаких секретов нет. Мы видим, что E-Link T49G совместим с практически со всеми гарнитурами, но также, конечно, имеется в виду, что здесь имеется в виду только те гарнитуры, с которыми проводились тесты, где официально подтверждена совместимость. Но на самом деле нет никаких препятствий к тому, чтобы использовать это устройство с любой другой Bluetooth-гарнитурой. То есть мы, производители, не знают случаев, чтобы действительно что-то где-то не работало. Записи воспроизведения, как видео, так и изображение, так и аудио, осуществляется через порт USB 2.0. Можно прямо во время конференции, прямо во время разговора делать скриншоты, которые тоже сохраняются. И на этот же USB как раз сохраняется весь контент в обычных понятных форматах аудио, VAC, видео, KV, ну и скриншоты в обычном JPEG. Потом все это можно удобно посмотреть и использовать все эти материалы. Для пользователей также существуют продвинутые возможности, которые помогают, упрощают работу. Существуют
виртуальная клавиатура, что является очень удобным методом ввода. Планируется локализация. На данную секунду мы вам это не покажем. Но, конечно, будет, как всегда, Linux занимается тем, что локализует в данном случае виртуальную клавиатуру под разные рынки, в нашем случае под Россию. Ей удобно пользоваться, например, для того, чтобы сортировать контакты по алфавиту. Как вот показано на примере, нажимаете на букву S, у вас появляются контакты, которые начинаются на букву S, ну и дальше просто по алфавиту, если вдруг оказывается так, что на S, как в примере, всего два контакта. Ну, можно нажать, конечно же, несколько букв и найти того единственного, которого вы ищете, если у вас в телефонной книге, скажем, несколько тысяч контактов. Также необходимо заметить про центр контроля и уведомлений, к которому есть быстрый доступ. Как в большинстве современных, например, смартфонов, это реализовано очень просто. Нужно в верхней части экрана провести пальцем вниз, и у вас откроется вот этот центр уведомлений, где вся необходимая информация и возможности контроля настройки происходящего. Физическая клавиатура, конечно, что же есть, которой тоже удобно пользоваться, если не хочется на экране тыкать по клавишам букв. И кнопка видео, тоже интересная возможность. Можно ее нажать, посмотреть на себя как в зеркало, простым нажатием одной кнопки. При этом не забываем про то, что это аппарат, обладающий полным функционалом IP-телефона, то есть, как видите в табличке, поддержка 16 SIP аккаунтов, 29 кнопок расширения, BLF, BLA, голосовая почта, парковка вызова, перехват и другие все самые необходимые функции и даже больше, что превращает его не только в видеотерминал, но и в отличный качественный IP-телефон. Упомянули 29 программируемых кнопок. На данном скриншоте мы показываем, как это выглядит. То есть в каждом прямоугольнике вы можете занести то значение, которое вам нужно, и, соответственно, у вас появится столько возможностей управления. Дальше переходим, пожалуй, к самому интересному. Это вам тоже будет рассказывать Леонид. Сравнительная таблица с другими моделями. Мы разберем несколько популярных видеотелефонов и видеотерминалов. Как видите, уже в общей таблице можно понять, что качество у SIP-WPT49G высокое, продвинутый функционал, при этом далеко не самое высокое на рынке. Ну, сейчас подробно. Первое, с чем его сравнил производитель, ну, собственно, и мы тоже пойдем по этой логике, это известная модель Polycom VVX600. Ну, как мы видим, сплошные, как говорится, преимущества с нашей стороны на фоне сплошных красных. Красный это в данном случае то, что, ну, скажем так, это либо отсутствие преимуществ, либо недостатки. Как мы видим, T49G по сравнению с моделью Polycom VX600 это два аппарата в существенно, скажем так, разных классах. Ну, в этом сравнении как бы есть некое лукавство, потому что из того, что мы говорили выше, из того, что в том числе активно обсуждается сейчас в чате, T49 это все-таки больше терминал для ВКС, а не телефон. А VVX600, он, хотя и создавался там в свое время, эта модель достаточно старая, поликомская, он как, хоть и создавался как терминал, но время ушло вперед, требования к персональным терминалам существенно повысились, и теперь это, ну, не более чем, скажем так, видеотелефон. При этом цена в два раза, примерно выше в два раза на Ялинк здесь, наверное, как говорится, сомнений не вызывает. То есть понятно, за что мы платим. Почему сравниваем все-таки с 600? Почему этот слайд показываем? Потому что этот аппарат достаточно широко распространен у заказчиков. И когда речь заходит о персональных терминалах, когда речь заходит о видеотелефонах у корпоративных заказчиков, его будут неизбежно сравнивать с 600. Хотя, на самом деле, корректнее его сравнивать с более новой, с более продвинутой моделью терминала Polycom VVX1500. Это уже более новая современная модель, которая по своему
классу приближается к Т49. Ну, на этом слайде видно, что Polycom хоть и приближается по своим характеристикам, но, увы, как бы совсем до нас не дотягивается. За одним исключением, цена. Polycom при той же самой стоимости, по своему набору характеристик, ну, в общем, как-то вот совсем какой-то вот видеотерминал Light. Идем дальше. Cisco DX650. Cisco DX650 еще ближе по своим характеристикам к модели T49G. Чуть ниже разрешение, чуть ниже размер экрана, но в остальных характеристиках здесь практически совпадение, ну, один в один. А вот с ценой, если посмотреть, розничная цена на Cisco, она где-то примерно процентов на 40-50 выше. Взяты текущие цены на Яндекс.Маркета на вчерашнее число. Мы пока не знаем, какая средняя цена установится на Яндекс.Маркете на Т49. Скорее всего, она будет ниже, чем RRC. Ну, понятно, что у нас есть как бы хулиганы на нашем рынке. Ну, собственно, они же есть у Cisco. Насколько я знаю, у Cisco там рекомендованная цена, она там должна быть чуть побольше, в районе $2000. Ну, вот хулиганы его пустили до 1300. Так что реальная разница между, ну, нами и Cisco в реальных ценовых предложениях, она будет больше, чем 40-50%. Тут, наверное, вместо там задать вопрос о скидках, ну, как говорится, обращайтесь. Про скидки расскажем, но не тут, ну, не публично, по скидкам в приват. Вот сложный вопрос. Мы долго с коллегами обсуждали, что делать с Грандстримом. Кого хвалить, кого ругать. Честно говоря, у Грандстрима, если смотреть на те характеристики, которые не заявлены, это совершенно уникальное соотношение цена-качество. То есть он стоит, он Грандстрим GXV3275, стоит практически как древний Polycom VX600, о котором я говорил несколько слайдов назад, но по своим характеристикам он приближается к Т49. Если посмотреть на левую сторону слайда, где написаны преимущества Geolink Т49, видно, что они какие-то, ну, что называется, качественные. Ну, что такое более представительные? Ну, человек скажет, а мне больше другой дизайн нравится. Там, более производительный. А чем вы меряли производительность ваших телефонов? Там, проще в использовании? Ну, и так далее. То есть понятно, что эти оценки, они в каком-то смысле немножко субъективны. Вот, а вот пункт третий. Стабилен, в отличие от Grandstream 3275, скажем так, эта информация, она хоть и субъективная, но реально основана на, реальных объективных отзывах, ну, в том числе на некоторых наших партнеров, о тестировании двух аппаратов. Grandstream, он может повиснуть. Все-таки Android, на котором он реализован, это менее стабильная система, чем Linux. Поэтому, ну, что говорить про Grandstream? Наверное, неплохая модель. Наверное, неплохой видеотелефон они создали. Но продавать его как видеотерминал в составе линейки решений, пока, к сожалению, у них, вот, скажем так, не получится. Тогда как, напоминаю, что наш Geolink – это член большого семейства аппаратных терминалов. Ну, и как же не сравнить наш Т49 с очень известной моделью Geolink VP530, собственно, которому Т49 и приходит на смену. VP530 в ближайшее время будет снят с производства. Его в тех применениях, где нужны видеотерминалы, заменит Т49, а
тех нишах, в тех запросах, где нужен именно видеотелефон, то есть телефон с возможностью видео, появится новая модель. Но когда она будет анонсирована, мы пока сказать не можем. Я думаю, что это будет там первый или второй квартал 2016 года. Пока точной информации нет. Итак, сравнение с 530. Ну, тут наглядно видно, в чем разница между видеотелефоном и терминалом. За что платится, ну, собственно, вот, скажем так, двойная цена. Что прибавил Т49 в своих функциях по сравнению с 530. Ну, модели 530 вы все знаете, не буду про них рассказывать. Вот. Тем, кому эта модель востребована, сейчас есть хороший шанс купить их с очень хорошими, с очень большими скидками. Они еще будут какое-то время выпускаться, можем продать, спрашивайте, обращайтесь. Ну, вот Евгений, да, тоже отмечает, что скидки сейчас как бы бешеные. Эти скидки связаны не с Новым годом, они связаны, ну, вот, скажем так, с близким окончанием выпуска 530-го. Илье передаю слово. Друзья, Да, в эфир. Спасибо, Леонид. Решили отдельно остановиться на таком моменте. Почему, собственно, Android не используется в CFP49G, а что есть у некоторых наших конкурентов, нужно отметить несколько ключевых моментов. Все-таки CFP49G – это профессиональный ВКС-терминал для бизнеса. И здесь основное, чем он должен отличаться, это, конечно, стабильность, гладкость работы. Это самое важное. В этом смысле система Android менее стабильная, Linux более надежная и профессиональная операционная система, особенно в условиях возможного ограничения памяти на устройстве. И если нет требований к установке дополнительных приложений, то тогда получается, что 49G это идеальный выбор среди премиальных IP-телефонов для руководителей и среди персональных терминалов ВКС. Если требуется по каким-то причинам установить дополнительные приложения, то, конечно, разговор другой. Здесь нужно будет по-другому обсуждать эту проблему. Но все-таки понятно, что в большинстве случаев Т49G является предпочтительным вариантом в этом разговоре. Но нужно заметить, что исходя из требований рынка, Linux все-таки планирует выпуск продуктов на Android в не таком далеком будущем. Так что следите за нашими новинками. Отдельно заметим 5 важных пунктов. Могут возникать вопросы, какие-то противоречия, мы на них хотим сразу ответить. 49G не поддерживает POE. Собственно, в комплекте есть адаптер питания. Вообще, можем сказать, что питание по POE может быть просто недостаточно при таких характеристиках, поэтому пользуйтесь адаптером. Нет модуля расширения, то, что как раз активно обсуждается в чатике. Да, но зато есть 29 программируемых кнопок, то есть, пожалуй, в 99% случаев этого будет достаточно. Это удобно, вполне покрывает этот функционал. EHS-36 от E-Link не поддерживает, ничего страшного. Есть встроенный Bluetooth, о чем мы тоже вам выше рассказывали. Поддержка H323 планируется в таком далеком будущем, тоже все объявим. Так же, как и возможность крепления на стену. Это все будет. И самое главное, о чем нужно сказать, не забывайте, что E-Link SIP VP49G уже доступен для покупки в России. Можете купить его прямо сегодня, если загоритесь после нашего вебинара. Собственно, на этом на самом деле все, то, что мы хотели рассказать. Сейчас мы пройдемся по вопросам. Евгений Курленко отвечает в чате, Михаил Финович Усов, ну и также мы с Леонидом здесь, если есть какие-то вопросы. Денис Быстров задает вопрос, можно ли рассказать про совместимость подробнее? Денис, уточните, пожалуйста, про какую совместимость, чего с чем идет речь?
Речь идет о приеме звонков по СИПу. Ну, надо тестировать. Денис спрашивает, озвучу голосом. Совместимость. Имеется в виду совместимость с решениями Polycom и Cisco. К чему он может цепляться, кроме самих решений Eolink? Я думаю, что надо тестировать. Ну, понятно, что он звонки там по СИПу примет нормально. В недалеком будущем примет по 323-му тоже протоколу. Выйдет скоро новая прошивка. Вот. А по поводу там более глубокой интеграции, ну, давайте, как сказать, в индивидуальном порядке просто скажите, с чем его вы хотите сильно интегрировать. Будем смотреть, будем тестировать. Совместимость с SIP-домофонами, спрашивает Андрей Рентьев. Я тоже не совсем понял. Ну, SIP-звонок, видеозвонок туда-сюда пройдет без проблем. ПЛКС, та же самая история. Опять же, отвечая на вопрос, комментарий Дениса Быстрова. Опять же, надо тестировать. Про десктоп-клиент могу сказать, что на eolink.com в соответствующем разделе продуктов вы можете посмотреть описание, можете скачать английскую версию. Сейчас режим есть триала на 30 дней, бесплатно его попользовать. Можете к нам обратиться, мы пришлем версию. Что там есть, ну, может, мы сделаем там отдельный вебинар скорости. Расскажем про 110 и про более подробно и по десктоп-клиенту. Вот, если информации будет недостаточно, ну, пишите, спрашивайте. Просто по десктопу, к сожалению, сейчас не готовили вот такую вот сжатую информацию. Ну, открывать слайды, сюда сейчас скопировать, мне кажется, немножко нецелесообразно. Андрей Рентьев спрашивает, планируется ли добавить ПО для поддержки Microsoft Link. Этот вопрос задавался еще в начале года, тогда, когда Eolink представил свои ВКСы. Естественно, вопрос этот возник по аналогии с наиболее популярными поликомами в нашей стране. Они все новые поликомы, по заверениям вендора, нативно поддерживают Link. Eolink сказал, что да, он эту проблему видит, понимает, но не в 2015 году. Скорее всего, это будет в 2016. Ну, опять же, по словам вендора, это произойдет тогда, когда они закончат с телефонами. Сейчас Link активно внедряется во всю линейку телефонов. Несколько моделей уже получили прошивки версии Link. В 2016 ожидаем, что все модели будут поддерживать Skype for Business. Ну, где-то там к концу следующего года должна очередь дойти до ВКС. Но пока информации об этом конкретно нет. Но в планах, в таких вот не оперативных, но стратегических у вендора это и есть. Обсуждение нюансов конференции, которую может Т49, таких совсем уже мелких деталей, нюансов. Может быть, есть еще какие-то вопросы, такие, ну, как это, что называется, более глобальные. Там, по доступности, например, моделей, по ценам. Потому что то, вот, что обсуждает сейчас Александр с Евгением, это скорее надо вживую смотреть. Может быть, так будет проще.
скажем, взять телефон на тестирование и самому убедиться в том, как и что это работает. Ну или подъезжайте к нам, напоим чаем, кофе, естественно, покажем, все расскажем. Я не совсем понял, что такое нафиг 5 штук возить. А, вы имеете в виду конференцию на 5 участников собирать? Ну, мы найдем здесь ВКС, который соберет Т-49. Приезжайте. Приезжайте, покажем. И да, приезжайте в гости, всех партнеров милости просим. Только предупреждайте заранее, у нас тут развернуты практически все. Все можно вживую посмотреть, потестить. В нашей переговорной комнате. Шоколадки остались. Коллеги, да, спасибо еще раз за то, что были у нас. Надеюсь, что эти 40 минут прошли не зря. Наверное, потихоньку будем закругляться, но если у вас какие-то вопросы, то можете продолжать задавать в чат. Мы здесь еще сидим, мы, Евгений, Леонид. Если что, на все вам ответим. Ну и, конечно, пишите, звоните, всегда вам рады, приходите.